Всем привет! С вами Юлькино хозяйство. Фу, как я и загадала на Рождество. Всех с праздником, кстати говоря. У нас сегодня -5. Холодно прям. Ужасно холодно. Фу, сейчас покормлю девчонок мешанкой. И так, ведерко найти надо. И пойду под одеялко еще полежу, потому что дубак на улице. Ну чё? Ой, чё ветер. Ой, девчонки голодные. Опять одна гуляет. Как ты пролазишь? Сейчас возьму ведерко. Сделаю мешанку. Покормлю их. Еще несутся девчонки. Так, ну начнем. Пару вот таких бетончиков. Дробленой зерносмеси. Она прям такая, как мука. Это я остатки сметаны им выдавила. Так, один бетончик. Такой маленький. Комбикорма. Так. Високосные муки. Високосные муки немножко. Сегодня холодно. Хочу добавить щепотку красного перца. У меня вот такой сухой, молотый. Буквально немножко можно еще добавить. Вот так вот. Чуть-чуть. Так. Что еще добавить? Мел я поклала уже. Так, сегодня рыбий жирок добавить надо. Нет, у меня он замерз. Поэтому не буду добавлять. Добавлю свиной шкурки. Сейчас. Свиная шкурка минут 10. Очень холодно, очень мерзнут руки. Свиная шкурка. Сейчас добавлю. Это я воду приготовила. Свиная шкурка тоже подмерзла. Так вот отщипываю здесь понемножку. Сейчас еще отщиплю. Все делаю руками. Мне так проще. Я просто потом дома помою это все. Все. Вот так немножко. Грамм тут 150, может быть 200. Вот сейчас все это дело тоже руками. Сухие ингредиенты смешаю. Холодно. Кто хотел холода? Так, одной рукой мне будет неудобно, поэтому выключусь. Сейчас просто добавлю воды и все перемешаю. Получилась вот такая сыпучая смесь. Не надо делать мокрой. Вот такая мешанка. Вот. Все отлично. Пошли кормить. Пошли кушать, пойдем. Пойдем. Пошлите кушать, пойдемте кушать. Мои звери, мои девчонки. Так, вставляю чеклашки. Ну, вот так-то все происходит. Девчонки жуют. Вот. Проверили яйца. Я собирала, когда открывала их. Тут у меня 2, и одно там упало. Нужно будет поднять. Нужно яйца будет сегодня заносить домой. Потому что на улице мороз. Тут нет ничего пока. Так, ну ты еще замерзла. Ну, опускайся, что случилось? Сейчас пущу. Так. Яйца нужно будет ложить в карман. 2. И тут 3 упало. Сейчас я попробую достать. Вот он притится. Опа, видите, я его разбила. Ну, конечно, это свалилось у меня. Ну, ладно. Поэтому не люблю яйца носить. Нужно ставить чеплашки. Фух. Вот. Еще ветер. Сильно тут не замерзла, как я рассчитывала. Хотя -6 сегодня сейчас. Время 10 утра.
Девчонки едят. Рассыпала по 3 чеплашкам. Тут маленькую, тут побольше. Ну, в смысле, контейнерки вот в эти 2. Тут у нас как дела? Утром, когда я их открывала, здесь на смеси было много. Так, здесь нужно мне подвязать штучки эти, чтобы они могли заходить. Вот так вот связываю эти штуки, и молодежь заходит в курятник. Вот такие дела. Вода подмерзла, но я подбивала утром, когда их... Попозже приду, поменяю воду полностью. Пусть пока так. Хотя чистая вода и чистые поилки — это залог здоровья кур. Это вот однозначно. Это вот мое такое субъективное мнение. Ну все, пусть они жуют. Попозже поменяю воду. Поменяю воду, нужно поилки помыть, поменять воду и дам, ну, или морковку, или тыкву, а может и того, и того. Вот. Морковку хочу немножко подзапарить, ну, немножко подварить, чтобы она тепленькая была, их как-то поддержать. Хотя в мешанку добавила немного красного перчика для разогрева крови. Ой, прям холодно. Нет, если бы не было ветерка вот этого, то было бы нормально. Небольшой ветерок и прям промозгло. Иди в гнездо. Иди, нудишься, иди. Пошла. Как будто поняла. Ну вот как-то так. А я убегаю. Так, это что за новости? Ходите. Ой, яйцо валяется. Молотка снеслась. Малюсенькое яйцо. Сейчас руки заняты. Вы что, с ума сошли-то? Я несу тару под яйцо. И тут на входе меня уже встречает. Я вам ничего не принесла. Мать пошла домой, я их покормила. Пришла домой, прилегла и уснула, потому что утром я замерзла. Кстати говоря, утром у нас было -5, -6. Сейчас у нас похолодало -9. Время 2 часа дня, -9. Я думала, наоборот, с утра должно быть холодноватее быть, чем днем. А тут наоборот все получилось. Вода замерзла. Ага, курочка пытались раздолбить. Я хочу забрать поилки и вымыть ведерки. И вечером надо будет воду выливать с них. Потому что будет замерзать вода ночью. Ага, потепления там нету, там только похолодание стоит, еще холоднее. Ну, то бишь так же там 7 днем минус. Что девчонка молотка сидит у меня здесь? Сюда ведерко поставлю. Яйцо прям чемордосное. Молотка сидит, да? И молотка, причем, по-моему, она такая ж ты. Июльская, что ли? Нет, ты майская. Дай я посмотрю яйцо. Да не бойся, сиди, нету. Сиди, нету, сиди. Так, тебя надо закрыть, чтобы тебя не пугать. Устраивайся. Так, тут у нас что? Тут у нас нифига нету. Ни закопанных, ни раскопанных нету. Тут у нас яйцо надо забирать, потому что холодно. Вот видите, опять молотка снеслась. Ой, не туда снимаю, маленькое яйцо. Это большие яйца, там большие. Ну, в общем, сейчас собираю, чтобы яйцо не мерзло на улице. Больше нету. Так, дальше сидит молотка февральская, не старушка. Дай посмотрю, у тебя есть там что? Что-то нифига нету. Ну, в общем, так.
Ну, еще урожай пока такой. Оставлю девчонок. Пусть сидят. Что мне за... Вчера заедала, сегодня опять заела. О, пустилась. Ой, пойдем в курятник заглянем. Пойдемте, посмотрим. Тут, когда морозы, вот как сейчас, я подметаю почти каждый день. Вот видите, здесь немножко подприлипло, нужно это подзамести. Дожди уже вроде не ожидаются, поэтому надо замести. Здесь у вас что? Все хорошо? Все нормально? Ну, хорошо. Так, а что вы за мной пришли? Тут тоже вода замерзла. Надо не забыть забрать ведерки домой, их вымыть хорошо. Прям, ну, с белизной вымыть. И налить им свежей воды. Возможно, с витаминкой. Вот такие вот дела. Вот этого я терпеть не могу, когда вот стоит ведро. Замерзшее. Ну пусть стоит, не буду выливать его. Вот. Да, девчонки. Кинула 3 морковки, обещала им подварить. Ну, сейчас займусь. Еще до вечера времени много, поэтому сейчас займусь. Налила себе кофейку и забыла попить. Вкусно. Молоко беру из-под коровы. У нас здесь корову. Одни держат, одни единственные, наверное. Ну, вообще ближайших просто не знаю здесь коров. Наверное, только в станице где-то, да? А здесь у нас держат корову. 2 коровы они держат. В общем, пьем молоко свое. Такие вот дела. Мешанку давала. Пыль осталась бразильских дорог. Так, минус 10. Девчонки гуляют спокойно. В курятнике никто не сидит. Кроме тех, кто идут нестись. Вот. Но я не ожидала. Петушок. Тот дома еще. Покажу его сегодня. Да. Сейчас, в общем, заберу ведерки. Вымою их. Да не ходите за мной, толстуха за мной ходит. Вымою их и... Прям они же грязные. Как будто в земле ковырялись в этих ведерках. Кстати, этот петух более протяжнее поет и звонче. Тот петух покороче поет и погрубее. Тот интереснее поет. А этот... Да? Как молодой, дурной пацан. Вот. Холодно вам, девки? Нифига не просохло, сыро здесь прям. И не замерзла. Хотя минус 10. Я говорю, что какая-то в воздухе влажность прям стоит. Здесь сыро. Ну, хотя бы не по голой земле, не по грязи ходят. Лапки чистые у всех. Яйцо более-менее чистое. Это мне обклевывает чоботы. Чоботы обклевываешь? Тебе даже присаживаться не хочется на лавочку. Не жарко. Ну, сейчас я к вам вернусь. Все-таки пойду займусь вот этими ведерками. Сейчас очень видно, насколько грязные ведерка. Они пустые, но очень грязные. Все это уже отмыть, буду хватить смыло. Вот так вымылись ведерки. Вот такие они чистые. А то от дождей все, что забрызгано было. Вот такие ведерки, оказывается, у меня чистые могут быть. Просто от дождя брызги, вся грязь летела на ведерки. Естественно, они были просто очень грязные. Все отмыло, все хорошо. Воду добавляю не теплую, не холодную. Такую комнатной температуры. Но вечером я эту воду всю вылью на ночь, чтобы она там не примерзала и не замерзала. Вот. Сразу все пьют. Конечно, с чистых всем приятно пить, да, водичку. Тем более там нету льда. Она не холодная, не теплая. Ну, комфортная для питья. Вот. У нас сегодня солнышко.
Вроде тучи, да, но солнышко пытается, то зайдет, то выйдет. Ну вот как-то так. Что-то сегодня толстая меня бойкодирует, не подходит. Другие подходят, а толстая, вот она, где она? Вот она стоит за бетоном. Эй, девчонка, подруга. Что-то даже ко мне не подходит сегодня. Да? Скажи, я подхожу. Ну, это не сильно ручные, как бы. Ну, они садятся вот так рано, садятся близко. Подходят ко мне, да, бывает. Ну, я их не пытаюсь гладить. Да? Ты девчонка? Ты рябушка? Курочка ряба, как из сказки, да? А? Девчонки, маховые крылья, беленькие чуть-чуть. Сама вся рябая. Вот только проговорила, моя толстуха пришла. Да? Хорошая. Сейчас будет тереться и проситься скулить. Вот она, знаете, прям вот скулит, вокруг меня ходит и поскуливает. Если не хочу на руки брать, у тебя лапы грязные. Вот смотрите, вот они июльские, да. У них даже у многих, даже гребешков еще нету. Совсем. Вот одна, вон другая тоже июльская. Как бы, ну, развитие, я считаю, немного запоздалым. То бишь им меньше солнца досталось, им меньше травы досталось. Ну, им всего досталось меньше. Плюс было холодно у нас временами, да, было уже минусовые до этого температуры. Ну, и поэтому, я так думаю, из-за этого и развитие, конечно, приторможено. Возможно, они будут выносливее, чем все остальные. Ну, в принципе, я на пушкинских вообще не жалуюсь. То бишь, болеют очень редко. Ну, серьезных болезней не было. Где дерево постучать. Вот. И как бы вот тоже июльская курочка вот эта вот. Вот это вот. Прям у них видно, что гребешок у них только-только начинает наклевываться. Поэтому, естественно, нестись они будут не в 5 месяцев, как обычно, да, пушкинские. А, скорее всего, месяцев 6, не раньше. Вот коза. Стоит ведерко. Сетку держит, чтобы не проходили. Уже попыталась запрыгнуть, естественно, ведерко опрокинула. Вот. Единственные проблемы были у меня, ну, давно, вот, наверное, вот с прошлой зимы не было такого выпадения яйцевода, потому что курица молодая, яйцо очень крупное, и было выпадение яйцевода. Но, слава богу, я всех, вот у кого было выпадение, там такие были виды и пейзажи, что, ну, грубо говоря, я своим глазом посмотрела, что я говорю, я не смогу это вылечить. Муж говорит, ты чьи, пробуй. И все это было вылечено. И без... Я думала, что это будет повторяться. Ну, например, вылечила курочку. Что... Говорят, что если у курицы выпал яйцевод, то это будет периодически у этой же курицы повторяться. Но, слава богу, ничего этого не повторяется. Все это возможно. Хотя опытные птицеводы говорят, что такую курочку нужно под топор. Ну, не мучиться ни себя, ни ее. Ну, я скажу, что выпадение яйцевода лечится, ну, наверное, дней за 7, за 10. Были прям такие серьезные. У меня вот один случай был, прям жесткое было выпадение. Не чуть-чуть, а прям много. Ну, прям серьезно было это. И глаза, грубо говоря, боятся, а руки делают. Поэтому все это было хорошо. Все было хорошо вылечено. Лечила я, промывала такой, как груша, да, как ее назвать, спринцовка или как груша, вот это вот, промывала фурацилином раствором, слабым раствором марганцовки, фурацилина внутренне, слабым раствором внешне обрабатывала, плюс таблетку метронидозола, нет, вру, пол таблетки метронидозола по возможности, если можно было туда вставить. Первое время это было невозможно, если составляла в клюв. Потом уже таблетку делила пополам и вставляла и туда, и обратно. И постепенно яйцевод зашел сам. Ничего впихивать не нужно. Просто обрабатывать это нужно от помета, от грязи, от слизи.
В общем, просто нужно было помочь курочке, чтобы никакая инфекция. Естественно, нужно было сразу ее отсадить, чтобы не было расклева, потому что куры, как все знаете, они каннибалы. Чтобы не было расклева, чтобы ее не доклевали, не расклевали, потому что при виде крови куры, они свирепеют и так далее. Вот. Ну, то бишь они не жалеют. У них нету чувства жалости. Опять же, расскажу про цыплят. Когда я первый раз купила цыплят, именно пушкинских, покупала не яйцом, а цыплят первый раз от заводчика. Естественно, они росли, и были стесненные условия. И начался расклев у меня. 2 цыплят поклевали, и я их рассадила, и все восстановилось. То бишь тесно было им. Вот, из-за этого расклев был. Все остальные, последующие мои уже выводы, с этим проблем не было. Выживаемость 100%, могу сказать. Если цыплята вывелись, то выживаемость очень хорошая. Вот. Ну, естественно, все зависит от ухода, от пропоек на ранних стадиях. Как подготовлена курочка, ну, само инкубационное яйцо, да, оно же из курочки идет. Чтобы обязательно перед инкубационным яйцом курочки должны быть проглистогонены. Витамины, они и так по жизни у меня под витаминами натуральными и, ну, и, как сказать, химически выведенным, да, типа элеовита, там вот таких вот я имею в виду. Вот. Ну, а овощи, фрукты, вы сами видите, что я даю им постоянно. Это и тыква, репчатый лук, капуста. С магазина нам и яблочки передают, и бананы, и чего только нам не передают. И перцы. Кстати, перца много тоже нельзя давать. И моркови сейчас у нас целых полмешка. Ну, конечно, там не ликвид нужно отобрать, потому что с магазина списанных там не все хорошее. Все это отберется, обрежется плохое. И будет даваться курочка.